Но умереть-то можно, если это центральный генез, да, то есть если это проблема с дыхательным центром, который останавливается в момент, когда человек засыпает, то, конечно, можно. Но вот этим как раз занимаются люди, которые называются сомнологи, да, то есть они могут изучать активность вот этого дыхательного центра и исключать, да, точнее разделять, является ли этот храп, скажем так, производным центральной нервной системы, да, либо это проблема с тем, что просто, ну, как бы перегородка падает и закрывает дыхательные пути. Если первое, то умереть можно вполне себе. Если второе, то крайне маловероятно, скорее от инфаркта можно умереть.